Спеціальний ефір М'євзу до Дня Незалежності України 33 роки як українська держава здобула свою незалежність, і сьогодні ми будемо говорити про процеси, які відбувалися в цей час, але через призму кримсько-татарського національного руху. І сьогодні наш спікер, лідер кримсько-татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемілєв. Сіроварікова Мустафа, Розкажіть, будь ласка, взагалі. А що для України є е, ця незалежність? Я так розумію, що цей інтерв'ю транслюватися також і в Окупований Крим, а там, як вдома, не дуже розуміють українську мову, тому буде краще, якщо я буду вам відповідати. Да, да. Боротьба за незалежність, свободу України проти етноцида, проти. попытки россиян ликвидировать национальную идентичность украинцев продолжалось все годы с момента оккупации Украины Российской империей в XVII веке. И поэтому наибольшее число репрессий как Российской империи, так и советской влады было в значительной мере наиболее суровой в отношении украинских национализма. Потому что потери Украины для России означало распад Российской империи. Например, в годы советской власти более 45% всех репрессированных по политическим мотивам были именно украинцы. Распад Советского Союза, провозглашение независимости так называемых союзных республик для многих руководителей так называемых союзных республик был просто подарок с неба, он был неожиданностью но никак не для Украины и, возможно, стран Балтии, которые все время боролись за свою независимость. А что касается Крымско-Тарского национального движения, которое возникло после смерти диктатора Сталина в середине 50-х годов, у нас были продекларированы это основные требования – это возвращение народа на свою историческую родину, возвращение всего того, что было незаконно отнято, и восстановление того статуса, который был до депортации. А это предполагало восстановление национальной территориальной автономии в составе Российской Федерации. Но уже в годы перестройки, когда уже замелькала перспектива распада Советского Союза и провозглашения независимости так называемых республик союзных, мы изменили свою стратегию, мы стали больше говорить о неделимости границ так званых союзных республик в перспективе их независимости. И, одним словом, говорили о необходимости восстановления национальной территориальной автономии в составе украинского государства. Кстати, об этом у нас была и переписка Вячеславом Черновилом на эту тему, когда еще был на ссылке в 1982 году. И э, после этого, конечно, у нас больше... мы поддерживали все национальные движения, все правозащитные движения были одним из таких важных, таких больших крыльев э, такого правозащитного движения в Советском Союзе. Но после вот этого изменения нашей стратегии больше всего, конечно, старались ближаться именно с украинскими правозащитниками, сторонниками независимости Украины. Є взагалі такий тезис про те, що один з чинників розпаду Радянського Союзу був також і кримсько-татарський національний рух. Як ви вважаєте, чи можна про це говорити як одної із правд, яка була тоді? Ну, чинниками розпаду Російської імперії було багато факторів, в тому числі звісно, правозащитне і Ну я як вже говорив, найбільше мощними були... и украинские национальные движения, и, и пожалуй, по, скажем, по пропорции репрессированных за, по политическим мотивам, пропорциональных своей численности, может быть, крымские татары стояли на первом месте. Больше всех подвергались репрессии, и наши петиции, обращения оппозиционного характера были самыми такими, я бы сказал, под которыми собиралось наибольшее число подписей. Практически весь народ підписувався під обращением стрілянням на розчин історичної родину. Правда, там не стався вопрос демонтажа Советського Союзу. Ми говорили только о своїх країнах. Об'єктивно це, конечно, було проти советської влади. Тому советської власть твердо стояла на своєму. 91 перший рік проголошення незалежності Української держави. Можете задати цей момент, де ви перебували і. Напевно, логічним буде питання, як відреагувала кримсько-татарська спільнота, кримсько-татарська нація на цю подію. Ну, на момент приголошення незалежності України, це 1991 рік, чисельність кримських татар в, окупов, в нині окупованому Криму, не перевищала около 40 тисяч. Но вони були найбільш організовані. А Крым был одним из таких регионов, его называли краем непуганных коммунистов. Там очень процветал шовинизм, такой э, пророссийский сепаратизм. И поэтому, и да и вся власть э, снизу доверху, в Крымской области была понижена вот этими шовинистами пророссийскими. И крымские татары, конечно, были... Ярым сторонниками независимости Украины, и, соответственно, были, было к ним очень такое враждебное настроение. Я помню, что после провозглашения независимости там еще продолжал висеть советский флаг, и первым, кто сорвал этот советский флаг, был покойный Абдуллаев Хурциит, за это его тогда посадили. Крымский да, Крым, крымский татарин, за это его тогда посадили на 15 суток, хотя была незалежность Украины, за то, что вывесил украинский флаг, его посадили на 15 суток. А потом еще спровоцировали новое обвинение, еще на 4 года посадили. И был освобожден уже указом президента Вищенко И вот когда в 1991 году проводили референдум на предмет того признания независимости Украины, если во всех регионах Украины было переважно меньше, стало где-то 80 90 голосовали, то в Крыму перевалили за вот этот 50%, немногим более 50%, в основном благодаря крымским татарам. Если бы не было голосов крымских татар, то там было бы меньше 50%. В украинском политикуме это как-то Саме в українському політикумі, серед українських політиків цей факт того, що е, саме чисельність голосів за незалежність України в Криму е, була е, в основному від кримських татар. Це відзначалося? Відзначалось не німець там, знаєте, до революції гідності 13-14 чотири з окупації Криму, політика. Украины в основном была с оглядкой на Россию, на русскоязычное большинство в Крыму. Вот э, Нельзя там, признавать медведь крымско-татарского народа, нельзя восстанавливать э, историческую топонимию Крыма, нельзя восстанавливать национальную территориальную автономию крымско-татарского народа в Крыму, потому что это там рассердит Украину, рассердит там русскоязычное большинство. И это продолжалось плоть до политики деятельности. И все наши законопроекты, которые мы предлагали, они не принимались. Кардинально все изменилось именно после революции гипси, особенно после оккупации, когда вот в том обстановке страха массового такого предательства, только национальное движение Крымский татар, его законы, избранные, демократически избранные межницы крымско-татарского народа, открыто заявил, что не признают оккупацию, что Крым это часть Украины. І тоді, таке пройдеш, так скажемо, період цінностей. Яке положення Кримських татар після е, набування незалежності нашої держави було до 2014 року, до Революції Гідності, давайте будемо казати. Я як вже вам сказав, що вона була завжди оглядкою на Росії, молоді наші. требования, наши вымоги, они не, не удовлетворялись. Тут это была постоянная борьба с владой, правильно? Борьба с владой, да. И она, эта влада, она была уже насквозь пронизана такой пророссийскими элементами агентуры ФСБ, всех структурах их влады. Я помню, что... В 2014 году это Центральное разведывательное управление с получением шатов сообщало, что на 30% все силовые структуры первого черного Вілі пронізаної на російській І в цій обстановке, звісно, нам приходилось на два фронти боротися. І з тою проросійською владою, особливо в Криму, і також з російською агентурою. А якщо казати про період після 2014 року, дуже багато соціологів, політиків та і кримських татар звичайних відзначають, що Україна до 14-го і після. Це дві різні країни. Якщо казати про положення кримських татар, кримсько-татарської національності як корінного народу України після 2014 року, що ви можете сказати? Ну, всі от ті законопроекти, яких ми безрезультатно добивалися в ні нових років, будь -то там закон о корінних народах і не було прийнято вже після революції міжності, закону про відновлення прав депортованих народів. Закон по визнання геноциду кримськотатарського народу. Многі многі тільки приймалося вже после окупації Криму, коли вже стало всім зрозуміло знизу до верху, так і в коридорах власти, так і от, в Очі вже поняли на чині кримсько-татарської проблеми. Чи можемо ми е, назвати на сьогоднішній день кримських татар як повноцінна е, суспільна ланка, так скажемо, української держави? Ну, конечно, тут все кардинально изменилось. Скажем, до революции Гиббаси, ну, просто представить себе невозможно, чтобы, скажем, министром обороны Украины назначить крымского татарина. первым заместителем министра закордонных справ будет крымская татарка. много многое изменилось. От того вот такого пророссийского шовинизма, можно сказать, в Украине ничего не осталось. Хотя, конечно, есть определенные слои. Вот если сейчас провести, вот я знаю, что были социологические опросы стосовно того, что следует ли там восстановить национальную и территориальную автономию на базе права коренного народа на самоопределение. Там далеко не сто процентов общество принимает. Ну, правда, мотивация такая, что некоторые говорят, что вообще там не должно быть никакой автономии, потому что это там путь к сепаратизму. Это совершенно неоправданная, не очень грамотная такая концепция, потому что государство распадается не от того, что удовлетворяет законные требования национальности, которые проживают на его территории, а совсем наоборот. Скажем, Донецкой и Луганской области не были автономными, но их и там процветал вот этот сепаратизм. И некоторые просто считают, что не должно быть никакой автономии. Но, собственно говоря, мы тоже не говорим о том, что вот автономия, которая будет обязательно должна называться крымско татарской. Мы все равно называется Крымской автономной республикой или Крымской автономией, но там преамбуле должно быть, что это автономия, это государственное образование создается на базе права коренного народа на самовызначение, и, во-вторых, там должны быть основные элементы. Это функционирование языка коренного народа, наравне с государством на территории острова, и представительство коренного народа в той мере, которая позволяла бы ему обеспечить свои законные права. И я думаю, что после деоккупации там, воздух в Крыму будет значительно чище, вот от этих паратистов, пророссийских сил, и все эти проблемы будут легко вырешиваться. Ви вже забігли до мого наступного питання, тому я трошки його деталізую. Кримсько-татарська автономія, про яку ви вже казали, наскільки реально що вона буде в складі української держави? Знаєте, всі рішення вважають тут, тобто, всі ті, хто у коридорах власі, вони з сапфісним мненням. Тому для того, щоб оце законне требування кориного народу було реалізовано. Я, впитываю, чтобы все суспільство поняло значение этого вопроса. Но зараз, я насколько вот знаю по данным вот этих социологических вопросов, те вот, это вот законные выводы коренного народа, ну едва так 50 на 50, это половина на половину. А требую, чтобы она была переважно большинство. И как я уже сказал, многие просто не понимают значения. Ну, думаю, що татарська автономія, автономії взагалі там бути від України, що це путь к сепаратізму розділу. Це совершенно не так. Дуже багато е тезісів гуляє про те, що ніби е кримські татари е для мене е особисто це досить смішно звучить, але кажуть про те, що якщо дати татарську автономію е кримським татарам в Криму, е то це буде прямий шлях до так званого турецького сепаратизму, те, що вони захочуть об'єднатися зі своїми братами в Туреччині, що ви про це думаєте? думають? Я вспоминаю такий анекдотичний случай, коли ми були в Туреччині, там був 1994 І Кореспондент мене, от там розговорит относительно того, що вот, татар стане більше в Криму. то они захотят отпочковаться от России и присоединиться к Турции, как вы на это смотрите. <coughs> я тогда помню, сказал, ну, в российском тоне, я сказал, что это абсурд, потому что мы когда-то время, а когда-то значительная часть Украины была частью украинского ханства, а сейчас мы часть Украины, мы время от времени меняемся статусом. А если мы отпочкуемся, то вообще Украина для нас будет потеряна. Поэтому никаких разговоров будет состоять. А у них же и чувства юмора нет. А потом они опубликовали, что аппетиты меценатов такие, что они не только Крым хотят, но еще значительная часть Украины присоединить к себе. То суммируется, я могу сказать, что даже если бы кто-то там сверху в Киеве сказал: "Да там пусть независимость Крымской татарской государства, это нереально. Притом, при той демографии, которая сейчас в Крыму. Просто це не в інтересах кримсько-татарського народу. Ви економічно теж. Ви без України, Україна матірковий частина України і Крим будуть доповнити друг друга. Это це будуть во благо України і, і кримсько-татарського народу. Чи можна вважати Україну повністю незалежною або повноцінною державою без Кримського півострова? Ну, во-первых, никакое государство, которое отдает свою часть вот, территории, оно уже не полноценное государство. И тут некоторые вот сравнивают с Косово, там, вот от Почково, это совершенно другие вещи. То же самое, там, Северный Кипр и Греческий Кипр, это самый, совершенно тут сравнение невозможно. Крым имеет очень важное значение для Украины, потому что, ну как это так? Во-первых, если, скажем, ну как-то сложится, что вынудят к миру без возвращения Крыма, это не будет мир. Это будет подготовка к новой, может быть, более далее кровопролитной войне. Поэтому вот эта формула Зеленского о том, что Война началась с оккупации Крыма и должна быть закончена до оккупации Крыма. Она вполне правильная, только я поменял бы поменял местами. Я бы сказал что сначала до Крыма, а потом уже деоккупация других. Как только будет деоккупирован Крым, уже начнется распад этой авантюры российского государства. Поэтому ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах, ни один квадратный сантиметр... Українська території не бути оставлені за агресором. на вашу думку, а можливо, і якщо у вас є така інформація з Криму, чи збільшилося значення української держави, її символів за останні кілька років для наших співвітчизників в тимчасово окупованому Криму? Ну я б сказав, що так, да, значительно, да, Ну, кримські території да, того були а не завжди проукраїнські. ну, навіть ті, які там в 2014 році бігали. с российскими флагами, привезенными из России, они тоже прозрели, подавляющее большинство. Есть, конечно, какая-то когорта людей вот, под влиянием той российской оглушающей вот, этой, той, той российской пропаганды, продолжают там. Но подавляющее большинство, я бы сказал, если они молчат или там ничего не высказывают, то ничего не значит, что они там поддерживают оккупантов. Потому, потому что там такой режим, когда преследуют не то, что даже высказывание. Там недостаточно просто не высказываться для обеспечения своей безопасности. Там обязательно надо говорить о том, что как хорошо, что Крым завоеван, мир, там присоединен к России. А в душах людей, конечно, все время, <кх> ну некоторые, конечно, прорываются. Даже те, которые оголтелые были пророссийские, теперь уже говорят ну, совсем другое. если говорят. И вообще подавляющее подав подав большинство предпочитает отмалчиваться. Я Больше не... всего не отмалчиваются крымские татары, поэтому больше всего, хотя они там составляют где 13% населения полуострова, это 70-75% репрессированных по политическим мотивам на крымские татары. Як би ви хотели бы звернутися до своїх співвітчизників в Криму з нагоди Дня Незалежності. Я, знаете, к, к, Новому году обратился к своим соотечественникам, говорил о том, что вполне возможно, что этот год последний год оккупации, и поэтому предлагал незаконно въехавшим в Крым российским громадянам, пока вот еще функционирует этот Керченский мост, не откладывая на потом, быстро передвигаться в сторону своей исторических подключения. Также предлагал всем этим коллаборантам, сексотам, стукачам тоже вместе с оккупантами поехать, потому что, люди не хотели бы там репрессий, столкновений. Но, но мне в голову не приходило, что наш главный союзник э, так на полгода остановит оказание нам личной помощи. И поэтому, я думаю, в этом году маловероятно, чтобы мы освободили. Но очень большие надежды уже в следующем году мы будем в Крым. Насколько это реально, я уважаю. Все зависит, конечно, от, но можно было бы освободить Крым уже первые годы после оккупации, если была бы достаточная поддержка, достаточная помощь со стороны наших западных союзников. Ведь мы же просто были безоружены. Ну и, конечно, у нас были стратегические ошибки в том плане, что для этой под давлением наших западных посольств, которые все время нам... Говорили, что никакого сопротивления не должно быть, чтобы вас там не обвинили как Грузии, в экстремизме. Поэтому вопрос освобождения Крыма будет решаться дипломатическим путем. Но если бы Украина сразу же, а там было несколько тысяч наших вооруженных сил, они начали военные действия, то я могу быть уверенным, что дальше бы они не пошли. Не было бы захвата Луганской и Донецкой областей, и уж точно не было бы вот этого широкомасштабного вторжения. А россияне почувствовали, как легко, оказывается, захватить, и они пошли дальше. И ведь вот это вторжение 24 февраля 2022 года, оно тоже было рассчитано на такой быстрый захват. По плану у них было в течение недели оккупировать весь Крым. они даже приехали ехали сюда своими парадными одеждами, хотели на Крещатике парад победы проводить. Но уже сегодня 900 день Вторження і війна, ще длится, і она дві це, конечно, повного собереження України у 2014 році, 26 лютого, кримські татари вийшли під Верховну Раду з українськими кримськотатарськими прапорами, щоб показати свій супротив російській окупації. Тоді українські ЗМІ в один голос сказали і називали кримських татар оплотом української державності в Криму. І багато я особисто чув багато таких думок, і кримські татари, особливо молоді люди, були вмотивовані, щоб взяти до рук зброю і воювати в Криму з такими гаслами, що Чечня зі Сім покаже цараєм. Тобто мотивація у кримських татар була не тільки відстоювати мирно своє право на. Повноправне існування в Криму, але й воювати вже тоді, в 2014 році. Як ви сказали, до цього зброї не було. І західні партнери сказали без супротиву. Чи можливо сьогодні дати якусь віру, мотивацію людям, щоб чекати все ж таки повернення української держави в Криму, посилити цей меседж? Но там, в 2014 году, все, конечно, зависело от... Когда, например, у меня был разговор с Путиным, он говорил о том, что вот надеется, что крымские татары и русские военные, русские не столкнутся. Я ему говорил о том, что мы, конечно, один на один не собираемся с Россией воевать, татары остановка сил. Но мы, как граждане Украины, будем выполнять свой долг и будем тем, что, что скажет украинское руководство тогда ожидали, что такие, скажут, родины в опасности к оружию. Но этого не прозвучало. И, конечно, если бы там были столкновения с вооруженными Таливанами, этими вежливыми людьми, было бы кровопролитие. Но этого кровопролития было бы значительно меньше, чем вот мы видим сейчас. Вот это вот наше бездействие, Я казані супротивни просто вдохновило Росію на і Сіпаті на У усієї думки багато як прихильників, так і опозиціонерів, так скажемо. Так само багато хто не підтримує те, що кримські татари мали взяти до рук зброю, бо Збройні сили України тоді ще знаходилися в Криму. Як ви вважаєте, чи варто було б кримським татарам чинити збройний опір? Во-первых, в сброе украинских татар власти очень старались, чтобы не было в сброе. Скажем, простое охотническое ружье крымскому татарам ну, лет в 10 раз было тяжелее приобрести, чем, скажем, русскому на территории Крыма. Но если мы скажем, главное, надо было здесь, чтобы те военные части, которые были, украинские военные части, которые дислоцированы были в Крыму, и прямой обязанностью их было начать военные действия, если бы они начали, то крымские татары были готовы поддержать. Мы же приносили, мы едва сдерживали наших соотечественников, которые говорили, что мы делаем, что надо, почему мы сидим, надо что-то делать. Но мы ожидали, что украинские войска начнут военные действия. И вы хорошо помните, как мы старались всем вот этим окруженным воинским частям оказывать какую-то поддержку, но оттуда не было выстрелов. А что могут сделать крымские татары против вооруженных до зубов? Голыми руками же не пойдешь. Но если бы было все организовано, если бы, если бы украинские воинские части, дислоцированные в Крыму, по крайней мере, сдавали бы свое оружие не русским оккупантам, а крымским татарам, там картина была бы совершенно иная. Чего у нас? А я закликаю вас сделать а, выставкой з цієї бесіди і, звісно, підписатися, ставити вподобайки і слідкувати за нами далі.